أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Я рассказывал о событиях, произошедших после битвы при Бадре. Из этих событий, с одной стороны, мы узнаем о жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а с другой стороны, мы узнаем об истории ислама. И также, если мы изучаем историю, то знаем о неверных повествованиях, которые представили перед другими неправильный образ ислама, и противники пользуются этим для того, чтобы оскорблять ислам, и радикальные мусульмане также используют их для своих целей. Первое событие из тех событий, о которых я хочу рассказать сегодня, относится к Умейру ибн Вахбу. После поражения неверных в битве при Бадре он приехал из Мекки в Медину с целью отомстить посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но по предопределению Аллаха произошло так, что он принял ислам. Подробности этого следующие. Написано, что одним из пленных битвы при Бадре был Вахб ибн Умейр, который позднее стал мусульманином. Его взял в плен Рифаа ибн Рафи. Его отец Умейр был одним из вождей курайшитов, и он подвергал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников страданиям. Рассказывается, что однажды в Мекке Умейр и Сафван бин Умейя сидели у Хатима. Сафван в то время еще не был мусульманином. Они вспоминали о своем поражении в битве при Бадре и своих убитых вождях. Сафван сказал: «Клянусь Богом, после убийства наших вождей нам незачем жить». Умайр согласился: «Клянусь Богом, это так. Если бы у меня не было долгов и не было заботы о детях и жене, то я бы под предлогом увидеться с сыном, находящимся в плену, пошел бы к Мухаммаду и убил бы его». Сафван сказал: «Я возьму на себя оплату твоих долгов и обеспечение нужд твоей семьи. Я стану их покровителем. Иди и убей Мухаммада». Умайр обрадовался и сказал: «Никому не говори об этом». И Сафван обещал ему никому не говорить об этом. Умейр пошел домой, наточил свой меч, натер его ядом и отправился в путь из Мекки в Медину. Когда он прибыл в Медину, он пошел в мечеть, и там сидел Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, вместе с несколькими мусульманами, и они вспоминали битву при Бадре. Когда Умейр усадил свою верблюдицу у двери мечети Ан-Набави, мечеть пророка, Хазрат Умар увидел в руке Умейра меч, и, увидев это, он понял, что этот враг Аллаха, Умейр бин Вахб, появился с плохим намерением.
Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сразу же пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, зашел в его комнату и сказал: «О посланник Аллаха, враг Аллаха, Умейр бин Вахб, пришел с обнаженным мечом». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Приведи его ко мне». И Хазрат Умар привел его к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, держа в руке рукоять его меча, который висел у него на шее, и, обращаясь к нескольким ансарам, он сказал: «Идите вместе со мной и встаньте рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и будьте начеку, ибо я не доверяю ему». Обращаясь к Хазрату Умару, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О, Умар, убери от него свои руки и оставь его». И, обратившись к Умейру, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О, Умейр, подойди ко мне». Умейр подошел к нему и поприветствовал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приветствием времен невежества. «Доброе утро», — сказал он. Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в ответ сказал: «Ислам удостоил нас лучшим приветствием, чем это, и это приветствие является приветствием обитателей рая». Затем он спросил: «Зачем ты пришел?» «Я пришел поговорить о своем сыне, который находится в плену, и прошу, чтобы вы проявили к нему доброту и милосердие». «А зачем тебе меч?» — спросил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Умейр сказал: «Да проклянет Аллах этот меч! Вы поставили нас в сложное положение, и этот меч ничем не помог нам». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова спросил: «О, Умейр, говори правду, зачем пришел?» Умейр ответил так же, как отвечал прежде. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет, напротив, однажды в Мекке ты и Сафван бин Умейя сидели у Хатима, вы вспоминали об убитых вождях курайшитов, которых бросили в одну яму. И ты сказал: если бы у меня не было долгов и не было заботы о детях и жене, то я пошел бы к Мухаммаду и убил бы его. Сафван сказал: я возьму на себя оплату твоих долгов и обеспечение нужд твоей семьи, и я стану их покровителем, если ты убьешь Мухаммада. Умейр был изумлен, услышав все это, и сказал: это только Всевышний Аллах мог сообщить вам об этом. И после этого он заявил: «Я свидетельствую, что ты истинный пророк Всевышнего Аллаха. О посланник Аллаха, то, что было ниспослано вам с неба в виде откровения, мы отрицали, и я признаю, что при нашем разговоре у Хатима, кроме меня и Сафвана, не было никого, и мы никому об этом не сообщали. Поэтому, клянусь Богом, только Всевышний Аллах сообщил вам об этом. Хвала Аллаху, направившему меня к прямому пути и к исламу». После этого Умейр произнес калиму, свидетельство о принятии ислама. И затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел сподвижникам обучить его религии и Корану и освободить его пленного сына. И сподвижники так и поступили. Затем Умейр сказал: «О посланник Аллаха, прежде чем я старался погасить свет Аллаха и подвергал мучениям тех, кто принял религию Аллаха, и теперь я желаю, чтобы вы отправили меня в Мекку, чтобы я призывал людей к Аллаху и Исламу. И, возможно, Всевышний Аллах наставит того, кого пожелает. В ином случае я стану подвергать идолопоклонников мучениям, подобным тем мучениям, которым я подвергал сподвижников». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил ему поехать в Мекку. Хузур поясняет: поехать для проповедования, а не для того, чтобы подвергать мучениям.
И он прибыл в Мекку вместе со своим сыном, который тоже стал мусульманином. Пока Умейр находился в Медине, Сафван каждый день говорил людям: «Скоро я сообщу вам хорошую весть, которая очень обрадует вас. Из-за этой вести вы забудете о горестях в связи с поражением в Бадре». И у каждого проезжающего из Медины он спрашивал, не произошло ли там какого-то события. Однажды он спрашивал об Умейре, одного приехавшего в Мекку, и тот сообщил ему, что Умейр принял ислам. И Сафван поклялся, что он никогда не будет говорить с Умейром и ни в чем не поможет ему. Когда Умейр прибыл в Мекку, он не пошел к Сафвану, а пришел в свой дом и там объявил о своем принятии ислама и пригласил своих домочадцев в ислам. Когда об этом узнал Сафван, он сказал: «Я уже понял, что он принял ислам, поскольку он пришел не ко мне, а в свой дом. Он стал неверным и заблудшим, и я не буду разговаривать с ним, и он и его семья не получат от меня ничего хорошего». Хузур поясняет, идолопоклонники считали свое идолопоклонство религией, а богослужение мусульман считали заблуждением, и сегодня люди думают так же. После этого Умейр пришел к Сафвану и, обратившись к нему, сказал: «Ты один из наших вождей, и ты знаешь, что мы поклонялись камням и приносили им жертвы. Разве это является религией? Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и Мухаммад – посланник Аллаха». Но Сафван не обратил на него внимания и не ответил на его слова. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сиратуль Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: «До этого неверные Мекки были высокомерными и гордились своими силами, а теперь, после поражения от мусульман, они стали устраивать тайные заговоры». Одно историческое событие произошло спустя несколько дней после битвы при Бадре, и оно является свидетельством их тайных заговоров. Повествуется, что спустя несколько дней после битвы при Бадре Умейр ибн Вакф и Сафван ибн Умайя бин Халф, которые были одними из вождей курайшитов, сидели у Каабы и вспомнили и горевали о своих убитых. Здесь он повторил то, о чем я уже рассказал. То есть они говорили: «Зачем нам теперь жить?» И Умейр сказал, что он готов подвергнуть себя опасности, чтобы убить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он сказал: «Меня останавливает только то, что на мне долг и забота о моих детях и жене. Я могу отправиться туда под предлогом встречи с сыном, который находится там в плену». Как я уже сказал, Сафван взял на себя уплату его долга и покровительство над его детьми. Далее он написал: «После этого разговора Умейр пришел домой, натер меч ядом и отправился из Мекки. Когда он добрался до Медины, Хазрат Умар, который был очень опытен в таких делах, почувствовал опасность. Он сразу же отправился к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, и сообщил ему, что пришел Умейр и что он встревожен этим. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, повелел ему привести Умейра. Хазрат Умар пошел, чтобы привести Умейра, но перед уходом он сказал сподвижникам, что собирается привести Умейра, чтобы он встретился со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Однако он сомневается в его намерениях, и они должны пойти и посидеть рядом со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха, и сохранять бдительность. После этого Хазрат Умар привел Умейра и предстал перед святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, доброжелательно попросил Умейра сесть рядом с ним и спросил: «Для чего ты пришел, о Умейр?» Умейр ответил: «Мой сын находится у вас в плену. Я пришел за его освобождением». Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тогда для чего тебе меч?» Он ответил: «Почему вы спрашиваете о мече? Принесли ли нам какую-нибудь пользу мечи при Бадре?» Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, настоятельно повторил: «Скажи мне правду, зачем ты пришел?»
Он ответил: «Как я только что сказал, я пришел за освобождением моего сына». Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Хорошо, разве ты не замышлял заговор с Сафаном у Каабы?» Умейр был ошеломлен, но сумел взять себя в руки и сказал: «Я не замышлял никакого заговора». Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве вы не сговорились убить меня? Но помните, что Бог не даст вам возможности добраться до меня». Умейр погрузился в состояние глубокого раздумья и сказал: «Вы говорите правду. Мы действительно вступили в сговор, как вы упомянули. Однако кажется, что с вами Бог, который сообщил вам о наших намерениях, ибо среди нас не было третьего человека, когда мы с Сафаном обсуждали этот заговор. Возможно, Аллах позволил составить этот заговор для того, чтобы я уверовал. И я уверовал в вас всем искренним сердцем». Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, обрадовался принятию Умейром ислама и сказал сподвижникам: «Теперь он ваш брат, обучите его учению ислама и освободите его пленника». Таким образом, Умейр ибн Вахб стал мусульманином, и прошло совсем немного времени, как он заметно продвинулся в своей вере и в искренности. В конце концов, он был настолько очарован светом истины, что убедил святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, разрешить ему отправиться в Мекку, чтобы он мог проповедовать живущим там людям. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, дал ему разрешение, и он, достигнув Мекки, тайно обратил в ислам многих людей посредством своего страстного проповедования. В свою очередь, Сафван с нетерпением ждал известия об убийстве святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, и говорил курайшитам, что скоро они услышат хорошую новость. И когда он узнал, что Умейр стал мусульманином, он едва не сошел с ума. Позже он и сам стал мусульманином. О лицемерных мусульманах. После битвы при Бадре некоторые люди стали лицемерными мусульманами. Одним из них был Абдуллах ибн Убай ибн Сулюль. Алама ибн Касир, давая толкование 9 и 10 аятов суры Аль-Бакара, пишет: «Когда произошла битва при Бадре, и Всевышний Аллах сделал свое слово одерживающим верх и увенчал ислам и мусульман честью, Абдуллах ибн Убай ибн Сулюль был одним из вождей Медины и был из племени Бану Хазрач. И со времен невежества племена Бану Хазрач и Аус хотели сделать его своим правителем. Согласно одному повествованию, люди уже приготовились к его коронации. И именно в это время появилось благо, то есть ислам, и люди начали принимать ислам и забыли о нем. И по этой причине он возненавидел ислам и мусульман. Когда произошла битва при Бадре, он понял, что эта религия одерживает победу. Сначала он думал, что мусульман мало. Однако после битвы при Бадре он видел, что ислам одерживает победу, и начал беспокоиться. И он принял ислам на показ. Следуя за ним, его приверженцы тоже приняли ислам, и среди них были также и люди книги. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, упоминая о нем, пишет: «До сих пор многие люди из племени Аус и Хазрач все еще продолжали твердо придерживаться многобожия. Победа мусульман в битве при Бадре вызвала среди них движение к принятию ислама, и многие из них, став свидетелями этой великой и удивительной победы, убедились в истинности ислама. После этого вера в идолов в Медине очень быстро стала приходить в упадок. Однако были и такие, в чьих сердцах эта победа ислама разожгла огонь злобы и ревности. Посчитав неразумным открыто выступать против, они сделали вид, что приняли ислам, но тайно стремились искоренить его и присоединились к партии лицемеров. Наиболее выдающимся среди них был Абдулла ибн Убай ибн Сулюль, который был очень известным вождем племени Хазрач. Из-за прибытия святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, в Медину, он уже пережил удар от того, что он будет лишен лидерства.
После битвы при Бадре этот человек внешне стал мусульманином, но его сердце было переполнено злобой и враждебностью к исламу. Он стал лидером лицемерия и тайно стал вынашивать серию заговоров против ислама и святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, из событий, которые развернулись далее, станет очевидно, что в определенных случаях этот человек становился средством создания очень трудных ситуаций для ислама. Эта история является очень длинной. Газва Бану Сулейм или Каркаратуль-Кудр. Спустя несколько дней после возвращения из Бадра посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили, что люди из племен Бану Сулейма и Бану Катфан собрались в местности Каркаратуль-Кудр и планируют нападение на Медину. Хузур поясняет, Каркаратуль-Кудр – это пустынное место, в котором был один источник под этим же названием. Оно находится на расстоянии 96 миль от Медины на пути в Сирию через Наджад. Получив это известие, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил немедленно выступить вперед, чтобы предотвратить осуществление плохих намерений племен Бану Сулейма и Бану Катфан. И таким образом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе с 300 сподвижников отправился в сторону Каркаратуль-Кудр. Различные мнения относительно этого похода. Согласно Ибн Исхаку, через 7 дней после возвращения с битвы при Бадре, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в этот поход в конце Рамазана или на 2-м году по хиджре в месяц Шавваль. В Табакат Ибн Саада написано, что поход Бану Сулейм начался 6 числа в месяц Джумада аль-Афваль. Вагди считает, что этот поход произошел в середине месяца Мухаррам в 3-м году по хиджре, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам возглавил этот поход, его знаменосцем был Хазрат Али, и цвет исламского знамени был белым. На время своего отсутствия посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил наместником Медины Хазрата Абдулла ибн Мактума. Также повествуется, что он назначил наместником Медины Сибаа ибн Урфута Гифари. Разногласия между этими двумя повествованиями разрешается следующим образом. Хазрат Сибаа был назначен для решения административных вопросов, а Абдулла ибн Мактум был назначен для проведения намазов. Одним словом, когда люди племен Бану Сулейма и Бану Катфан узнали о неожиданном прибытии исламского войска из 300 человек, они от страха убежали и поднялись на вершины холмов. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе со своим войском прибыл в Аль-Кудр, он нашел там следы верблюдов и вырытые водоемы, но не нашел там ни одного врага. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил один отряд в верхнюю часть долины, а сам отправился в среднюю часть долины, не встречая никакого противодействия, и там он увидел нескольких пастухов этих племен, среди них был раб по имени Яссар. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его относительно людей Бану Сулейма и Бану Катфан, и он ответил, что ничего не знает о них. Он сказал, что он только поит здесь верблюдов, некоторые через 5 дней, а некоторых через каждые 4 дня. Жители ушли в верхнюю часть долины, и мы не имеем с ними никакого дела, кроме того, что поим их верблюдов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, задержал всех пастухов и верблюдов племени Бану Сулейма, поскольку их люди прибыли с намерением совершить нападение на мусульман. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался там 3 дня, согласно другой версии, 10 дней. И сколько бы дней он ни провел там, никто не посмел выступить против него. И таким образом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся в Медину с победой без какого-либо сражения. В одном повествовании говорится о том, что верблюдов, которых они забрали в качестве трофеев, было 500. И он забрал из них 1/5 часть себе, а остальных 400 раздал мусульманам. Каждый участник похода получил по 2 верблюда,
и всего их было 200. Раб по имени Асар попал в долю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он освободил его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел в походе 15 дней. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сиратуль Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» в связи с этим написал: «Уже упоминалось, что после переселения пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину, курайшиты Мекки объехали разные племена Аравии и превратили многих из них в смертельных врагов мусульман. Среди этих племен, с точки зрения силы и численности, наиболее примечательными были два племени, проживающие в центральном регионе Аравии, известном как Нечд. Это были племена Бану Сулейма и Бану Катафан. Курайшиты Мекки сделали эти два племени своими союзниками и настроили их против мусульман. В связи с этим сэр Уильям Мюир пишет: «Теперь курайшиты обратили свои взоры на эту территорию, то есть Нечд, и вступили в более тесные связи с населяющими ее племенами. С этого момента отношение племен Бану Сулейма и Бану Катафана стало активно враждебным по отношению к Мухаммаду, и их вражда переросла в практическое действие. Итак, в результате провокации курайшитов и практических действий Абу Суфьяна они укрепили намерение о нападении на Медину». Хузур поясняет: он является востоковедом, но он признает, что они собрались напасть на Медину, и поэтому то, как отнеслись к ним мусульмане и что было взято у них в качестве трофеев, является легитимным. Далее Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: «Таким образом, когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, вернулся из Бадра, не прошло и нескольких дней с момента его прибытия в Медину, когда он получил известие о том, что большая армия, состоящая из племен Бану Сулейма и Бану Катафан, собирается в Кархарат-уль-Кудре с намерением напасть на Медину. Поступление этих разведданных настолько быстро после битвы при Бадре указывает на то, что когда армия курайшитов выступила из Мекки с намерением напасть на мусульман, в то же самое время вожди курайшитов, вероятно, сообщили об этом племенам Бану Сулейма и Бану Гатафан, призывая их напасть на Медину с противоположной стороны. Также возможно, что когда Абу Суфьян, спасая свой караван с помощью посланца, он, вероятно, призвал эти племена выступить против мусульман. В любом случае, когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, только что прибыл в Медину после победы в битве при Бадре, было получено вызывающее страх известие о том, что племена Бану Сулейма и Бану Гатафан вот-вот начнут наступление на мусульман. Получив это известие, в качестве превентивной меры святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, без промедления собрал отряд сподвижников и отправился в Нечд. Однако после многодневного трудного путешествия, когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, достиг Каркары, то есть пустынной равнины, в месте известном как Аль-Кудр, он обнаружил, что, получив известие о скором прибытии мусульман, люди Бану Сулейма и Бану Гатафан укрылись в убежище в близлежащих горах. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, отправил отряд мусульман на их поиски, а сам направился в середину долины. Но никаких следов врагов не было найдено. Однако им удалось найти большое стадо верблюдов, пасущихся в соседней долине, которое принадлежало врагам, и в соответствии с законами ведения войны сподвижники забрали его. После этого святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, вернулся в Медину. Пастухом этих верблюдов был раб по имени Ясар, который был взят в плен вместе с верблюдами. Нахождение в обществе святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, оказало на этого человека настолько глубокое влияние, что через короткий промежуток времени он стал мусульманином. Хотя, согласно обычаю, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, освободил его в качестве проявления милосердия, он все равно не оставлял служение святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, до своего последнего вздоха.
Празднование мусульманами первого Идуль-Фитра. Первое празднование Идуль-Фитр мусульманами состоялось во втором году по хиджре в месяце Шавваль. Повествуется, что во втором году после хиджры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, впервые праздновал праздник Идуль-Фитр. Повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к ансарам, спросил: «Каково значение и статус 2 дней, которые вы праздновали во времена джахилии, невежества?» Ему ответили: «Мы праздновали эти праздники так же, как они празднуются и сейчас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Всевышний Аллах назначил для вас 2 праздника, которые лучше, чем эти 2». Сподвижники с нетерпением спросили: «Какие эти 2 праздника, о посланник Аллаха?» Он ответил: «Это Идуль-Фитр и Идуль-Асха. В эти дни никто не должен поститься, а должен есть пищу и радоваться». В эти дни этих праздников посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приходил на открытое место, назначенное для проведения праздничного намаза, и это место находилось на восточной окраине Медины, и он приходил туда по одной дороге, а возвращался по другой вместе с группой сподвижников. И это вызывало у неверных страх. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел праздничный намаз Идуль-Фитр в мечети Ан-Набави, мечеть пророка, из-за сильного ливня. В связи с Идуль-Фитр Хазрат Мирза Башир Ахмад написал следующее. В конце Рамадана, после того, как был предписан пост в Рамадане, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, повелел платить садакат уль-фитр, согласно полученному им повелению от Аллаха о том, что каждому мусульманину, который имеет возможность, должен пожертвовать по 1 саа, мера веса, равная 2,172 килограмма фиников, винограда, ячменя или пшеницы и так далее. За себя, за каждого члена своей семьи, включая иждивенцев, в качестве милостыни, и это должно быть сделано до Ида. Эта милостыня должна распределяться среди бедных, нуждающихся, сирот и вдов и так далее, и это может послужить искуплением за любые упущения, которые могли произойти во время соблюдения поста, и может послужить средством помощи бедным по случаю праздника Ида. Таким образом, согласно повелению святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, перед каждым Идом до конца Рамадана собирается садакат уль-фитр с каждого молодого и пожилого мусульманина, мужчины и женщины, и это распределяется среди сирот, бедных и нуждающихся. Таким образом, повеление о праздновании Идуль-Фитр было в этом же году. То есть посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел, чтобы по окончании месяца Рамадан мусульмане должны праздновать Идуль-Фитр 1 числа месяца Шавваль. Празднование этого Ида является проявлением радости в связи с тем, что Всевышний Аллах даровал возможность совершать богослужения в месяце Рамадан. Однако вызывает безмерное удивление то, что даже для выражения этой радости святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, предписал один из видов поклонения Аллаху, поэтому он приказал, чтобы в день Ида все мусульмане собирались на открытом месте и совершали 2 раката намаза. Затем, после этого намаза, мусульмане, несомненно, должны также внешне выражать свою радость, потому что, когда душа испытывает радость, тело также имеет право разделить ее. В действительности, ислам назначил празднование Ида в конце всех значимых форм поклонения, которые соблюдаются коллективно. Например, идом всех намазов является пятничная молитва, которая совершается после совершения намаза в течение недели. И этот ид, праздник, в исламе называется самым значимым из всех идов праздников. Затем есть ид поста, Идуль-Фитр, который наступает в конце Рамадана. Есть также ид хаджа, Идуль-Адха, который празднуется во 2-й день хаджа. Все эти иды, праздники, сами по себе являются формой поклонения. Таким образом, иды, праздники в исламе обладают удивительным великолепием и проливают яркий свет на суть ислама. И это дает возможность оценить, насколько ислам желает, чтобы каждое действие мусульманина было связано с поминанием Аллаха.
В этом заключается важность идов, праздников, о которой всегда надо помнить, чтобы празднование ида не означало только веселье, а вместе с этим следует поминать Всевышнего Аллаха и поклоняться Ему. Далее он написал: «Я вынужден отвлечься от истории, иначе я бы подробно рассказал о том, как ислам связал каждое действие, высказывание и поступок мусульманина с поминанием Аллаха. Это происходит до такой степени, что даже при выполнении простых повседневных действий, таких как стояние и сидение, передвижение, сон и пробуждение, прием пищи и питье, купание, переодевание, ношение обуви, выход из дома и вхождение в него, отъезд или возвращение из путешествия, продажа или покупка чего-либо, подъем или спуск с высоты, вход в мечеть или выход из нее, встреча с другом, столкновение с врагом, наблюдение новолуния, приближение к жене. Таким образом, так или иначе, начало и завершение каждого отдельного дела связано с поминанием Аллаха, и даже чихание и зевота связаны с поминанием Аллаха. Одним словом, таким является учением ислама, которое каждый мусульманин всегда держит в поле своего зрения, и перед каждым делом он должен поминать Всевышнего Аллаха. Далее он написал: «При таком положении дел, если идолопоклонники Аравии указывали на святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, который принес это учение, но в отношении которого неверующие думали, что он создал это учение по собственной воле, как на сошедшего с ума от любви к Богу, то в этом не было ничего удивительного. Это правда, что для мирского человека все это показалось бы ничем иным, как безумием. Однако человек, осознавший реальность своего собственного бытия, знает, что в этом и есть сама суть жизни. Истинная жизнь заключается в том, чтобы человек постоянно поминал Всевышнего Аллаха». Два сомнительных и ложных события. Относительно этого периода времени также упоминаются два сомнительных события, которые якобы произошли после битвы при Бадре и до битвы при Ухуде, но если мы посмотрим на них даже поверхностно, то они окажутся вымышленными рассказами. Первое событие относится к убийству Асмы бинт Марван. Повествуется о том, что ее убили. Подробности этого следующие. Повествуется, что Хазрат Умер ибн Ады Хитми был сподвижником, который лишился зрения, и Хазрат Умер стал первым мусульманином из племени Бану Хитма. Во втором году по хиджре, в последние 5 дней Рамадана, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, якобы отправил Хазрата Умера к одной иудейке по имени Асма бинт Марван для ее убийства. Она была женой Марсада ибн Зейда ибн Хисна Ансари, который стал мусульманином. Причиной повеления о ее убийстве было то, что она оскорбляла ислам, настаивала людей против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и декламировала оскорбительные стихи. Согласно еще одному повествованию, она бросила грязные одежды в мечеть Ан-Набави, мечеть пророка, и таким образом она причиняла мучения посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мусульманам. Хузур сказал: выдумавший эту историю, это тоже добавил в свой рассказ. Повествуется, что после повеления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Умейр в темноте ночи вошел в ее дом. В это время ее дети спали рядом с ней, и она кормила младенца грудью. Умейр коснулся ее рукой и отстранил от нее ребенка. И затем, приложив меч к ее груди, он со всей силы вонзил меч в ее грудь, так что меч вышел из ее спины. И затем Умейр ибн Ады пришел в Медину и совершил утренний намаз за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После того, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, завершил намаз, его взор упал на Умейра ибн Ады, и он спросил его: «Убил ли ты дочь Марвана?» Он ответил: «Да», но при этом он спросил: «Неужели я совершил грех, убив ее?» Хузур поясняет: теперь посмотрите, с одной стороны, этот рассказчик написал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам отправил его для ее убийства, а с другой стороны, Умейр спрашивает у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, неужели он совершил грех, убив ее? Далее в этом повествовании написано:
В ответ посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произнес одно редкое выражение на арабском языке, которое означает, что из-за этого даже две козы не станут бодаться друг с другом. То есть ее кровь была настолько презренной, что даже противники не станут противодействовать из-за нее. Говорят, что это выражение, которое произнес посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они не слышали ни от кого, кроме него. Оно встречается только в этом повествовании. Одним словом, после этого события посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал Умейру имя Басир, то есть видящий. И Хазрат Умар бин Хаттаб, обращаясь к сподвижникам, сказал: «Посмотрите на слепого, который провел ночь в повиновении Богу». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не называйте его слепым, а называйте его видящий». Еще в одном повествовании событие убийства Асмы описывается следующим образом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, намеревался убить Асму бинт Марван, обращаясь к людям, он сказал: «Кто спасет нас от этой женщины?» В ответ на это Умейр бин Ады сказал: «Я беру эту ответственность на себя». И после этого он пришел к Асме, когда она торговала финиками. Умейр указал на финики, лежавшие перед ней, и сказал: «Есть ли у тебя финики лучше этих?» Она сказала: «Да». И сказав это, она вошла в свой дом и наклонилась, чтобы взять финики. И в это время, рассказал Умейр, я посмотрел по сторонам и затем ударил ее по голове и убил ее. После ее убийства посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к сподвижникам, сказал: «Если вы хотите посмотреть на человека, который помог Аллаху и его посланнику, посмотрите на Умейра». Еще в одном повествовании говорится о том, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил дозволенной кровь Асмы бинт Марван, Хазрат Умейр, который поклялся, что если посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернется в целости и сохранности из Бадра, то он убьет Асму. И когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся с Бадра с победой, Хазрат Умейр, выполняя свою клятву, пошел в дом Асмы и убил ее. Еще в одном повествовании говорится, что когда Хазрат Умейр, убив Асму бинт Марван, пришел в свой квартал, он увидел, что сыновья этой женщины вместе с группой людей хоронили свою мать. Увидев Умейра, они сказали: «Умейр, ты убил ее?» Он ответил: «Да». И затем он произнес следующие слова: «Ухищряйте против меня и не давайте мне отсрочку». Затем он сказал: «Клянусь той сущностью, в руках которой находится моя жизнь, если вы все начнете говорить то же самое, что говорила эта женщина, я начну рубить ваши головы этим мечом, пока я не умру или не отправлю вас в ад». И с этого дня в племени Бану Хитма открыто стал распространяться ислам, а до этого те люди, которые уже стали мусульманами, скрывали свой ислам. Аллама Сухейли написал: «Асму убил ее муж». В книге «Истиаб» при описании Хазрата Умейра написано, что он убил свою сестру за то, что она оскорбляла посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но ее имя не упомянуто. Одним словом, это событие встречается в некоторых книгах по истории и в жизнеописаниях, но оно не упоминается ни в одной книге Сихахи Ситта, 6 достоверных сборников хадисов, и в других достоверных хадисах. Истина состоит в том, что некоторые люди, жившие в более позднее время, включали в свои книги подробные вымышленные и сфабрикованные события. И теперь многие берут подобные события в качестве аргумента и пользу наказания за богохульство, и сегодняшние муллы, ссылаясь на подобные события, говорят: «Убейте за богохульство». В то же время, как в исламском шариате нет никакого наказания за богохульство, и подобные события не имеют никакого значения. Кроме этого, если мы проведем аналитическое исследование этого события, то узнаем, что этот хадис прежде всего слаб с точки зрения иснада, цепочки передатчиков. Аллама Альбани объявил этот хадис сложным и недостоверным. Аллама Насруддин Албани в своей книге «Сильсилятиль Ахадис Заифа Валь Мауза» написал, что в иснаде цепочки передатчиков этого хадиса есть один передатчик по имени Мухаммад бин Умар Вакиди, который является лжецом.
А Ибн Муин назвал этот хадис слабым. Кроме этого, если рассмотрим это повествование с точки зрения дирайята, логики, то появляется много вопросов. Например, как этот сподвижник добрался до дома этой женщины один, если он был слепым? Здесь они могут сказать, что он, вероятно, знал этот путь. Это было бы возможно, если бы он часто ходил туда. Или мог бы туда попасть, касаясь дорогу тростью. Но как он мог один ночью добраться до этого дома и найти дверь, войти внутрь и затем найти эту женщину? И как он узнал, что она кормит ребенка грудью? И как он узнал, что рядом с ней спят ее дети? Если мы примем то, что он узнал о них, касаясь каждого из них, и никто из них при этом не проснулся, и примем также, что он узнал, что она кормит ребенка, коснувшись ее рукой, и при всем этом, увидев свою убийцу и почувствовав свою смерть, она ничего не предприняла для того, чтобы защититься от слепого, в то время как, согласно этому рассказчику, он насильно отстранил ее от ребенка. Он был слепым, но она же не была слепой, и почему она не подняла шум и не сопротивлялась? И ее муж, спавший рядом, тоже ничего не почувствовал. И самый главный вопрос, как этот слепой, не слыша ее голоса, узнал, что это Асма бинт Марван? Потому что обычно слепые узнают людей по голосу. В другом повествовании было сказано, что когда эта женщина зашла в дом, чтобы взять финики, то этот сподвижник, посмотрев по сторонам и никого не увидев, убил ее. Здесь тоже следует отметить, что он был слепым, и как он мог посмотреть по сторонам, и как он мог говорить «я посмотрел по сторонам». И кроме этого, когда он увидел финики, то, будучи слепым, как он мог узнать, что эти финики некачественные? Они могут сказать, что он узнал об этом, пощупав их рукой. Хорошо, это мы примем. Тем не менее, слова о том, что он посмотрел по сторонам, мы никак не можем принять. В одном повествовании было рассказано о том, что после убийства этой женщины этот сподвижник пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы сообщить ему об этом. Но когда он вернулся, он увидел, что ее сыновья хоронят ее. Здесь тоже следует отметить то, как за короткий промежуток времени ее сыновья пришли, чтобы похоронить ее. Кроме всего этого, есть исследования наших исследователей, о которых я тоже хочу рассказать. Помимо разногласий в этом повествовании, которые доказывают, что оно является вымышленным и сфабрикованным, в большинстве повествований ее имя упоминается как Асма бинт Марван, однако автор Истиаб считает, что это была не Асма, а сестра Умира бинти Ады. И также в большинстве повествований ее убийцу называют Умир ибн Ады, а в некоторых повествованиях его имя пишут как Амр ибн Ады. Ибн Дурейд назвал его Гишмир. Согласно некоторым повествованиям, убийца не был тем, о ком сказано в выше приведенных повествованиях. Напротив, ее убил некий человек из племени, когда она торговала финиками. Согласно Ибн Саада, убийство произошло в полночь, а согласно повествованию Заркани, это произошло днем или ближе к вечеру, поскольку в это время она торговала финиками. Кроме этого, в способе убийства тоже есть разногласия. В одних повествованиях говорится, что ее задушили, в других, что ее убили, пронзив мечом, когда она спала ночью. Или она была убита, когда она торговала финиками, ее задушили, когда она зашла в свой дом, чтобы взять финики. В Сират ибн Хишама написано, что когда был убит Абу Афак, она стала лицемеркой. Отсюда становится ясно, что она была мусульманкой, но после убийства Абу Афака она стала лицемеркой. Если она была мусульманкой, то как она могла написать оскорбительные стихи в адрес пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и как она могла оскорбить мечеть Ан-Набави, мечеть пророка? Согласно повествованию в Акиди, Умейр сказал, что на нем лежит клятва о том, что он обязательно убьет ее, если посланник, мир ему и благословение Аллаха, вернется из Бадра в Медину. И согласно автору Даира Муариф Сират Мухаммад, Умейр был слепым, и поэтому он не участвовал в битве при Бадре. И этот же автор в контексте этого события, упомянув повествование в Акиде, написал, что он, будучи слепым, участвовал в битвах. Одним словом, они смешали ложные повествования с другими повествованиями.
Если это событие не является ложным и сфабрикованным, то почему оно не упоминается в таких книгах по истории, как Тарих Ибн Табари и Тарих Ибн Касира? О нем очень коротко упоминается только в Табкат уль-Кубра Ибн Саад, в то время как другие книги совсем не упомянули о нем. Об этом событии подробно написал только Вакиди, а в книгах хадисов его тоже нет. В то время как авторы этих сборников включили в свои книги все хадисы, которые относятся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но почему они не включили в них это событие? И кроме этого, согласно повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам отправил его убить ее, а этот сподвижник спросил, не совершил ли он грех, убив ее. Одним словом, если бы это событие действительно произошло, то иудеи сказали бы, что мусульмане первыми нарушили договор, убив Асму бинт Марван, и этим они хотели нарушить мир в Медине. Авторы Арузуль-Анф и Тарих ат-Табари согласны с тем, что первым конфликтом между иудеями и мусульманами является газва Бану Кейнкаа. Одним словом, отсутствие какой-либо реакции на это со стороны иудеев делает это событие сомнительным и, напротив, доказывает его ложность. Радикальные муллы, придавая значение такого рода событиям, оскорбляют прекрасное учение ислама, и сегодня, измышляя подобные истории, они проявляют жестокость в отношении мусульман Ахмади, и этим они подстрекают людей против мусульман Ахмадии. Второе событие похоже на это событие, и о нем я расскажу в следующий раз, иншаллах. И ясным образом доказывается, что это событие тоже является ложным. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر